Ми розпочинаємо церемонію передачі спеціального аварійно-рятувального обладнання для Державної служби України з надзвичайних ситуацій від уряду Китайської Народної Республіки. Китай для нас не є просто сусід. Китай для нас є стратегічний партнер і друг. Я сьогодні радий, тому що ми з зараз збираємось на церемонію передачі технічної допомоги, яку ми все бачимо. Это техническая помощь, которая нам помогает э, принимать быстрые решения в сложных ситуациях, таких, как были и на оккупированном сейчас э, Донбассе, и при других чрезвычайных ситуациях. Э, техническая помощь Китая, с которой мы договорились в этом году и так быстро и эффективно реализовали, считаем для нас первый шаг. Украина всегда протянет руку помощи, когда это понадобится Китаю. И мы видим, что сегодня, когда это нужно Украине, Китай протянул руку помощи Украине. Я благодарю Китайскую Народную Республику за поддержку. Поздравляю спасателей и службу чрезвычайных ситуаций с тем, что они технически стали более крепкими и могут решать еще более сложные задачи. Господин Посол, благодарю вас. В Китае существует идиома предоставить углы во время снегопада. Как министр э, Аваков упомянул, трудно трудное для нашего народа время Украина протянула нам руку помощи. Сегодня пришло время нам воздать за добро. Через полгода мы отметим 25 летие по установлению дипломатических отношений между Китаем и Украиной. И поэтому мы можем рассматривать этот помощь как подарок в его честь от Китая и от посольства Китая. Мы дякуем и завершим процедуру. Огромное спасибо. Шановні колеги, шановні друзі, шановний пане міністр, шановний пане посол, сьогодні для служби надзвичайно важлива подія. Сьогоднішнього дня наша служба стала більш потужною, більш могутньою. Ця автомобільна техніка і це аварійно-рятувальне обладнання, яким ми сьогодні отримують, дозволять підвищити ефективність. Підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій до виконання завдань за призначенням до реагування на надзвичайні ситуації техногенної природного характеру. Буквально через декілька днів сюди прибудуть спеціалісти з Китаю, які будуть проводити з нашими фахівцями тренінги для їх навчання роботи на цій техніці. Після проведення цих навчань ця техніка відразу буде роздана по територіальним підрозділам. Нашої служби практично по всій території України і відразу буде поставлена бойові розрахунки для виконання завдань за призначенням. Ще раз хочу висловити слова вдячності послу Китайської республіки, хочу висловити слова вдячності уряду Китаю і міністру Авакову за підтримку розуміння. І сподіваюсь, що наше співробітництво з Китаєм буде тільки. поглиблюватись и поширюватись. Еще раз вам дякую. Это, это кран, который может поднимать грузы до 180 тонн. Таких кранов у нас в подразделениях просто нет. Мы получили три вида таких кранов э, грузоподъемностью 180, 75 и 50 тонн. То есть при да. э, разборке завалов да. и так далее? При разборке завалов, при выполнении других инженерных работ эта техника будет эффективно использоваться, э, тем самым поднимая эффективность работы наших подразделений и оказывая помощь нашим гражданам. Потому что наша служба предназначена для ликвидации чрезвычайных ситуаций техногенного и природного характера. Что здесь самое важное? Мало того, что грузоподъемность 180 тонн, то здесь еще вылез стрелы до 65 метров. Это позволит проводить работы на приличных высотах, где-то на уровне 20-25 этажа. Вот, значит, эта техника будет э, э, привлекаться к выполнению э, работ э, инженерного характера, атака, а также для э, создание дам и других противопаводковых, проведение других противопаводковых мероприятий. Кондиционер обязательный, потому что когда у нас идут лесные пожары, то да. важно, чтобы можно было очень быстро делать раздраживание. Кстати, очень, очень эффективно будет использоваться при тушении э, торфяных э, пожаров, потому что нам надо будет водообводные каналы делать, запускать воду и тушить таким образом торфяник. 무슨 소리야? 투안다